Шриман Махапрабху — это Вишая Виграха. И поэтому здесь есть множество причин. Кришна не знает, как служить самому себе. Махапрабху такой же. Он попросил благословить всех вайшнавов для того, чтобы Рагунат Дас Госвами мог обрести бхаву в своем сердце. Только благодаря благословлению всех вайшнав бхава проявляется в сердце ученика. Поэтому он попросил их всех благословить. Yeah, it's just a little, you're cracking in and out. Okay. Oh, in the app. On Facebook you're saying? No, I mean your signal is like, it's kind of difficult to understand. Okay. I'll try. Other people. We have time. Гарудас продолжает спрашивать аудиторию причины, потому что много причин. У Махапрабху есть два Рагунатхи — Рагунат Дас и Рагунат Бхатта Госвами. So this is Swarup, Sri Raghunath Das Goswami. There are three people, but Raghunath were associates of Srimad Chaitanya Mahaprabhu. Махапрабху оставался с Говиндой. И он сказал: пожалуйста, отправляйся и дай им прасад. Когда Шивананда Сен возвращался назад, он взял с собой два севака и два повара. Переводчик неясно понимает принцип, который говорит Гурудев. Ему плохо слышно. It's okay, whatever we get. Gurudev is in Bengali here. Okay, thank you. पहले कौन सा ताल है? कौन से द्वार से तुम दर्शन करने गया था? How many gates are there in heaven? Oh, in Puri, sorry. How many gates are there in Puri? 4 gates. Сколько входов в храм Джаганнатха-Пури? Which is the first gate? 4 входа. Гурудев спрашивает аудиторию.
when he's saying the gate with which I entered, I came up. From that gate only. Gurudev is laughing. Какой-то из преданных ответил, только тут те ворота я знаю, в какие, которые я мог зайти. Гурудев рассмеялся. It's loading. One is Singhadwar, means the lion gate. И там есть львиные ворота. Loading again. I know name of three, but I forget the first one. I guess somebody over here could help with loading. One is Singhadwar, one is Garudwar. Гаруда-двар. Gurudev is still asking. He's not himself. Все еще Гурудев спрашивает название ворот в храм Джаганнатха Дева. সমুদ্র হয়ে আসা করিলে पश्चिम देश से निकला सब समुद्र होगा সমুদ্র হবে দক্ষিণ হবে তো पश्चिम से सब समुद्र होगा बोलो तो आपने नाम किया है সিংহদ্বার বললাম তো পূর্ব দিকে তারপর একদিকে বাঘ আছে তারপর যে ঘোড়া আছে পশ্চিম দিকে ধরার The main gate in the Purva Disha means the east direction. А главные ворота находятся в восточном From the направлении. south gate is Purva the Ishva. ocean. Ишвар, если я правильно произношу. What is the name of fourth gate? Итак, название всех четырех вратов. अब उत्तर में नहीं दक्षिण में आना पड़ेगा हम जब परिक्रमा करते हैं दाहिने रख करके In east Singhadwar, दो घोड़े हैं उसी घोड़े को लेकर के कृष्ण बलदेव दोनों भाई कांची नगर से Симха-двар, львиные ворота. সিংহদ্বার অরুণাস্তম্ভ যেখানে if আছে somebody is speaking from far away, cannot hear that clearly and wait until she left there. उसके बाद पश्चिम दिशा में दो बैघ्र हैं इसको बैघ्र द्वार और उत्तर दिशा में जो हाथी है East lion door. Итак, они находятся на востоке. Симха-двар, львиные врата, находятся на востоке. South, horse gate. На южном направлении Two gates, two ворота horses. лошадей. And those two horses, Baldev and Jagannath, И эти лошадей берут Кришна и Баладев, когда они отправляются на помощь царю завоевать царство. in west direction, there is Dwarka Dwar. I don't know what does that mean. А в северном направлении находится переводчик не понял. पश्चिम दिशा में जय विजय How many gates are there in Vaikunth? उत्तर दिशा में उत्तर दिशा में हाथ विवाद दक्षिण Some brahmachari is saying I have not been there yet. Теперь Гурудев спрашивает, сколько воротов на Вайкунхе и как они называются. পশ্চিমে জয় বিজয় हाँ Chandapachanda east. Чанда-пачанта на востоке. Это ворота на Вайкунхе. Some brahmachari they cannot hear, but they will repeat. I'll speak about it. There are 4 gates in Vaikuntha. Chandapachanda is in west direction. Чанда-пачанда на востоке. Это In east врата на Вайкунхе. in south, Jai Vijay. На юге Джай-Виджай. Mata Vidata in north. На севере преданные отвечают, в аудитории плохо слышно ему. Gurudev wants to know the clockwise direction and then the name. पूर्व में चंड प्रचंड क्लॉकवाइज दक्षिण में होगा भद्र सुभद्र Бадра Субадра, প্রচন্ড उत्तर में होगा जो रहेगा दाता विदाता क्लॉकवाइज दक्षिण में होगा भद्र Джай सुभद्र Виджай, Бадра पश्चिम में Субадра जय и еще विजय кто-то. और उत्तर में होगा जो रहेगा दाता विदाता समझा 4 द्वार है चार दरवाजे हैं 4 दरवाजे में 2 गेट कीपर है Purva Chandapachanda, चंड Bhadra Subhadra south, west Jai Vijay. और दो करके
North जब Dhatak. जहाँ 4 द्वार 4 द्वार गए थे This is the correct. पश्चिम तरफ से घुस रहे थे Forget these are. Дата, видата еще стоят पूर्व में с चंड प्रचंड दक्षिण Krishna में Gurudev repeats, I'll try to speak slowly. धाता विधाता पश्चिम में кто где находится, пока непонятно переводчику. ये तो समझ आता है ये तो समझ आता है लेकिन चंड प्रचंड नहीं सुने धाता विधाता नहीं सुने उनको कोई कहानी नहीं है In east, Chanda Prachanda. Итак, на востоке Чантра Пачантра, на Dhata Vidhata. юге Дата, Видата. In north, Bhadra Smadra. Ой, на западе Дата, Видата, एक दिन तक на юге तो चल रहा है Бадра, Субатра, на севере Джай, Виджай. Нет, на севере Бадра, Субатра. How many times in Vamandev incarnated? Так, вопрос снова в аудиторию. Сколько раз Ваманадев не сходил? क्या किया बोलो बोलो 4 बार हो जाए तो 8 मनमंतरे আসবে 4 বার হয়ে যাবে 3 বার এসে গেছে আরেকবার আর আসবে। 8 मनमंतरे Brahmacharya is replying. Brahma 4 বার আসবে। I don't know. বামনদের 4 বার আসবে দেবতার কাছ থেকে নিয়ে দৈত্যদের দেবে সর্বরাজ মানে আরেকটা তো ভবিষ্যৎ করা আছে হয়ে গেল 4 times Vamandev, 3 times 3 बार आ Vamandev चुके have हैं और come, एक बार 4th time आएंगे he will come. Он не сходил 3 раза и практически даже One day 4. 3 times he has already appeared. Один день One more Рамана. time. What does Brahman do? Что он делает? He has demigods. Он 3 берет, times Vamandev. трижды он забирает царство, когда берет дар царства у демонов и отдает полубогам. Gave it to demigod. Но один раз он забрал, наоборот, Second time he to demon. He took он отдал the царство kingdom демонов. to give to demigods. Now what will he do 4th time? अब क्या करेंगे Name will be Saraswati. सरस्वती Devayitya is father's ये name. पिता होगा देवगुज्जर और उस समय इंद्र होगा पुरंदर पुरंदर. नरसिम्हा पुरंदर नहीं पुरंदर से And then he will snatch everything from demigod and will give to Bali И Maharaj. вот один раз он забрал все у полубогов и отдал Бали Махараджу. देवगुज्जर जोर से छीन लेंगे छीन करके बलि महाराज को देंगे मैं सुना था कि इस समय जो इंद्र है उनका नाम पुरंदर है उस समय पुरंदर नेम है ना आने वाले जो इंद्र होंगे वो बलि महाराज होंगे ऐसा सुना उन्होंने हो सकता Someone is asking a question. Gupta is saying, Рупа Госвампад говорит, when Vamandev will come, что Ваманадев, когда there он will be исходит, Indra named Purandar. पुरंदर नामक इंद्र से He will take Его- kingdom from him, he will give it to Bali Maharaj. Индрапурандра, когда он забирает у полубогов царство, отдает Бали Махараджу. अभी रूप गोस्वामी का आचरण बता रहा हूँ जल छीन लेंगे उस समय छल बल से जल छीन करके देंगे 3 times he has इससे come. पहले 3 बार आ चुके हैं 3 बार All the 3 times he begged for it, like Brahmins they Kapshina, okay. They all meant that's how he took it in charity. But in this case, in the 4th time, he will snatch it from the Indra named Purandar and 3 he will раза, give it когда to он Bali исходил и даровал Maharaj. царство полубогам, он просил это как пожертвование. Но когда он пришел 4-й раз, он просто отобрал царство у полубогов. Он не просил это как пожертвование. Interesting why Raspati come in this time and now he is Guru. So he'll have to Почему leave это his place произошло? also, Потому we'll have что to make однажды Guru sit there. Индра, когда он добился победы и все славили его, в этот день пришел Брихаспати, духовный учитель. И Индра подумал: о, чего это духовный учитель пришел, мне тут все славу воздают, я тут сижу, все меня почитают, а теперь я должен ему трон уступить, оказать почтение, стопы умыть. Лучше бы он не приходил в это время. His kingdom will
И вот это было оскорблением духовного учителя. Поэтому Ваманадев забрал царство у Индры и отдал его Бали Махараджу. И Махапрабху, он ходил получать даршан Господа Джаганатхи через львиные ворота. Everybody came to Puri. Когда все, Guidance of Srimad Chaitanya Mahaprabhu. когда все приезжали в Пури, они шли напрямую к Шри Чайтанье Махапрабху. Они приезжали туда, чтобы встретиться с ним. И это была их главная причина. Сначала получить даршан Шри Чайтанья Махапрабху. И все преданные Махапрабху, они очень разумные, потому что тот, кто совершает баджан Кришне, он становится очень разумным. Баджана Чатур. One two servant and 4 people. They brought along with him. Next year when they came to see Chaitanya Mahaprabhu, Shivanand Sen brought along with him from Bengal to Puri, 1 man, 2 servants and 1 cook. Итак, однажды Шивананда Сель приехал из Навадвипа с 2 севаками и 2 поварами. महीने में 2 दिन निमंत्रण करते मैं हाथ दिखाया दो दिन 2 times Srimad Chaitanya Mahaprabhu was invited in every month. It makes it 24 times a year. Everybody used to call him in Bengal. Nandev. 2 साल निमंत्रण किया उसके बाद बंद कर दिया क्यों मैं बंद कर दिया तो सर्वदा पूछा सोचा होगा कुछ अपना मन में क्या है Today we speak in Bengali Fire. My father is materialistic. Eating his food, eating his grains, but he bought. My heart has also become materialistic. I cannot help Srimad Chaitanya Mahaprabhu materialistic, but this is what Raghunath Das Goswami said. Итак, Рагунат Дас Госвами думал, мой отец материалистичная личность. Я не могу предложить рис Махапрабху. Этот рис Махапрабху знал это. Махапрабху ходил принимать прасад к львиным воротам в храм Джаганнатха. Туда он отправлялся получить даршан Джаганнатха Деву. И также он там распространял немного прасада. What he used to do then? There is a place called Chhatra. He used to go over there, he used to beg for it and eat. And what happened? He said, why don't you eat at Sikh-Gurdwara? Mahaprabhu asked him. What happened? Это оттуда Рагунат Дас Госвами беспокойно отправился в одно место. К нему пришел Махапрабху и сказал, почему ты не стал принимать прасад возле львиных ворот Господа Джаганнатхи? If you live your life keeping renunciation as one of the most important from that principle, Mahaprabhu becomes very happy. If you live your life like a renunciation, not being attached to anything, eating simple, wearing simple clothes, Srimad Chaitanya Mahaprabhu becomes very happy. Why did Raghunath Goswami stop eating prasad at Sikh-Gurdwara? Because he said this is like business of prostitute.
Today he will come, if he will give you prasad, tomorrow he will again come, waiting for him, rather than having chintan or remembering Krishna, you are remembering about that particular person and he will come and give you. Почему Рагунатас Госвами отказался принимать тогда прасад? I'm Потому just что он telling you думал, details, что Кришна very curious придет about it. и даст мне этот прасад. What is the name for Sampradaya? Теперь Гурудев спрашивает, каково название всех 4 сампрадай. Вопрос в аудиторию. माधव गौड़ीय संप्रदाय Shri Brahma Madhva Шри Gaudiya Брахма Sampradaya. How many eyes are of Brahmaji? Мадава Eight Гаудия eyes. Сампрадай, наша Сампрадая. 8 eyes of У Брамы 8 глаз. because of me being in Brahma Madhva Gaudiya Sampradaya, my Guru Varga have given me power of 8 eyes in the 2 eyes of Находясь в этой сампрадае, моя Гуру Варга дали мне силу 8 глаз Брамаджи и его 4 ртов. एक पॉइंट बोल के मैं छोड़ देता हूँ, फिर ये सब काम करता हूँ। वहाँ से क्या किया? वहाँ पे पूछा Swarup Damodar never used to talk to Mom directly. Сваруб Дамодар никогда не общался с Махапрабху напрямую. Oh, Raghunath Swami never used to talk to Mom directly. He used to go through. Переводчик ошибся. Рагунатха Госвами никогда не общался напрямую с Шри Чайтаньей Махапрабху. Mahaprabhu is saying, if you have Shraddha, you have Прабху faith in my сказал words ему, and если у listen. тебя есть Шрадха, мои слова, вера. Singing Bengali prayer. Гурудев цитирует Читамчаритамриту. Dear Sadhu Tattva Sikhe Asana. If you have faith, Если у тебя есть вера, remember, then learn Satyadaran from Satyamudar. мои слова, то ты будешь принимать все от своего Дамодара. Learn it from Satyam. यदि जानते हैं तो क्यों कहा? तो हम तो झूठ बोलते हैं? नहीं। Mahaprabhu is Krishna. Махапрабху своем Бхагаван Шри Кришна. Demigods offer very beautiful Sanskrit verses. Полубоги возносят ему молитвы. Now Chaitanya Mahaprabhu is saying И Чайтанья Махапрабху that which говорит, I don't know, he knows. Sri Swarup Damodar Maharaj. Swarup Damodar Prabhu. ты должен познать все от Шри Сварупа Дамодара Прабху. Вопрос почему? Mahaprabhu knows and doesn't. What is it? What he knows, what he doesn't know. That much that I don't know, he knows at such degree, he knows more than that. И он What is that? ответил, он Gurudev is asking again and again. What Mahaprabhu doesn't know, and what сколько он Mahaprabhu знает, сколько знаю я, то Сваруп Дамодара знает в разы больше. Почему так? Гурудев задал этот вопрос Everybody will bring аудитории. milk, curd, and clarified butter and ghee. Tomorrow 10 a.m. Завтра в 10 утра будет Абхишека, будет сладкий рис, поскольку завтра Rakshatra is фестиваль coming. сладкого риса. And you're allowed to go there. The meaning of what I know, what I don't know is Chaitanya Mahaprabhu is Bhagwan, Vishaya Tattva. Итак, How Махапрабху Vishaya это Tattva Вишая Bhagwan is Татва, served, своям that Бхагаван. is what Ashraya Tattva knows. That is what Как Guru Tattva он knows, that is может what Swarup knows. научить How Ашрая Srimad Chaitanya Татва? Mahaprabhu needs to Тот, worship кто Swarup. сложит ему, поэтому Махапрабху отправил его к Сваруб Дамодаре. Mahaprabhu being God, Будучи still is своим having Бхагаваном, emotions of
devotee. Он не This мог is Swarup передать Damodar. ему No, эмоции not его everyone. преданных, поэтому он Today I will отправил take a его little here. под Arti will take руководство place. Hare Сварупа Krishna, Дамодары Dhanyavad. Прабhu. На этом I will сегодня repeat quickly what Mahaprabhu knows and what закончил. Mahaprabhu doesn't know and Харикатху Swarup Damodar Maharaj переводчик knows is хочет that Mahaprabhu is Vishayi Bhagwan, means subject повторять. Lord, and Swarup Damodar is Ashray Bhagwan, Ashray Bhagwan means shelter God. Сварупа And Дамодар, Ashray Ашрая Bhagwan means shelter Бхагаван. God knows how Vishayi Он Bhagwan в subject God точности is to знает, be как served. That служить is what Богу, Srimad как Chaitanya Mahaprabhu удовлетворить doesn't know how его am I served. просьбы. And Swarup Damodar Поэтому Hare Махапрабху Krishna.